Людмила Георгиевна, Андрей, добрый день. Сегодня 24 февраля 2019 года. Снимаю первый видеообзор по изготовлению вашей бани. Вот у нас на сегодняшний день уже готов первый колодец и срублено два ряда второго колодца. Стопроцентная сосна. Видим, что бревна отличаются от елки по наличию сучков. Более текстурная у нас сосна. Это у нас, я сейчас нахожусь на террасе. Зауголки у нас сейчас все установлены, но после еще установки сруба они будут выравниваться по отвесу. То есть сейчас они немножко гуляют. Это ничего страшного. Видно, что где-то даже вот остается кора. Это потому что рубанки выставлены на минимум, чтобы все защитные слои дерева сохранить. Поэтому страшного тоже ничего нет. При отделке шлифуется. У нас второй колодец. Вот видно, да, что она идет сосна. Более такая, больше на сучков, чем на елке, но более плотная, более смоленистая. Дальше там наша производственная площадка, которую вы видели. Также там вот сегодня воскресенье, но рубаним бревна. Это у нас длинномер. Там вдалеке штабеля шестерки. Грузим сруб сегодня в Тулу, последний колодец. Рубит бригада Евгения Муравьева. Прирубает пазы плотно. Давайте померяем диаметры. Это у нас закладное полубревно 30. Это у нас вершина, поменьше видим, 25. Дальше 31 комель, вершина 26 и комель 30. То есть чередуем вершина, комель. В среднем где-то идет 28 диаметр. Думаю, что на этой неделе рубку сруба бригада Евгения уже завершит. И можно готовиться к отделке. Точнее, к отправке. Давайте еще заднюю стенку сниму. Покажу высотную отметку. Вот у нас 1,5 метра срублено. И еще несколько рядов сверху. На этом видеообзор завершаю. Спасибо за внимание. До свидания.